Ой, дорогие друзья, сегодня мы будем играть Кайнмастер из Фишерка. Мы сегодня поймаем одну новую рыбу, которая птица-рыба. И будем есть отсылки макарон. У меня уже есть 5 винтиков, шпунтиков. Не знаю вообще. У меня уже 45% выполнено. Но я не играл в эту игру много раз. Сейчас мы поймаем вот такую вот рыбу. Нет. Вот такую. Маленькую. Мне все равно. Она календar. Если медузы, значит все рыбы. Они кабарчим. Только не Немо. Кого я вижу? И рыба херов. Не поймал. Я! О-о, что я наделал? Там был птица-тупица. Апгрейд Air Tank. Не надо его улучшать. Нью. Мы будем прыгать вот сюда, потом туда, потом туда. Прыгучие рыбы. Сегодня шиасн какой-то. Нету ни одного рыбу в шиасне. Где Макс? Нету Макса. Я уже толпой всех рыб ловлю. Ты что, меня укусил, Чарли? Тупица. Сейчас я... У меня нету кислорода. Имел в виду. Не. Что происходит? Реклама. Как его пропустить? Ненавижу рекламу. Постойте. Все, реклама кончилась. Теперь продолжаем. Все. Мы можем улучшить этот гарпун, но я не буду. Ненавижу улучшить гарпуны. И танк нельзя. Все равно не можем. Полагаете, нам надо собрать очень много денег. Здесь мы уже были. А вот каких рыб я ловил, я не знаю. Немо есть, танк есть. Я же этого поймал. Не понял. Не знаю. Блофиш, гаппи и Butterfly Fish. Буз. Я этого тоже почти поймал. Мои стрелы попали в них. Из-за этого они так выглядят. Я понял. Хочу этого поймать. Это вообще хочу поймать. Какой огромный.
За это дают 1500 тенге. А за это 1000. А за это 49, 350. Это мало. Значит, пошли. Надо поймать огромную селедку. Или ту огромную рыбку. Непонятную. Тогда ждем. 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 И ждем. Какой я видел! Вы не поверите. Вот! Почему это так? Ах. Почти я его поймал. За это дают 1000 тенге. О, круто. Письмо. 1, 2, 3 и прыгаем. Сорок 55. Сколько можно ждать? Лучше эту поймаем, а потом того поймаем. Гигантская селедка. Я кого вижу? Кого я вижу? А почему я поймал? Я поймал его! Я поймал гигантскую селедку. Рекорд! 1000 тенге. Я поймал огромную селедку. Но та огромная рыба, кажется, была лучше. Да, он был лучше. Тогда мы купим электрик бомб. Еще одного. И все. Иртанг тоже можно прокачать, но не будем. Мы будем плавать. Надо плавать, плавать и плавать и плавать. У меня есть 2 электрик бомб. Я буду кидать на эту огромную рыбину. И он сдохнет. Чего они говорят там? Пишет что-то. Что за медуза такая огромная? Нет, этого мы уже поймали. А этот какой-то маленький. Не хочет. О. А, что я наделал? Значит, его нельзя так поймать. Его просто можно останавливать. Ах, почему я так старался? Значит, будем ловить эту селедку огромную. Ненавижу.
Сейчас, подождите. Я знаю эту огромную рябину. Бесполезную. И этих эплов тоже знаю. Эплов. О, что я наделал? Ну, мы заканчиваем эту серию. Наконец-таки мы поймали эту огромную селедку. И всем пока!